в Python есть э, такая особенность, что вот циклы у него, цикл for, он ну, такой, какой он есть. Он просто вытягивает из э, сумочки зайчиков, из шапки кроликов и вытягивает. А номера кролика нету. Больше всех других языков программирования э, циклы, когда делаются по массиву, там есть переменная цикла и по индексу вытягивают. Да? А в Python, во-первых, не всегда индекс есть. Вот в множествах индексов нет, а цикл есть. То есть пайтонский цикл он такой жесткий. Как он организован, вы его видели. Он просто итерирует подряд, все тянет, и, если есть возможность. Если увидел опера... если там есть контейнер, он из контейнера вытягивает. У него индексов может не быть. Могут быть, может не быть. Но иногда, но иногда нам нужно знать этот индекс и работать с индексом. Надо, хочется. Или надо, или хочется. Иногда только хочется, а не надо. Uh, то как в это реализовано в других языках, и как это можно реализовать в Python, но это будет там C или C+, это будет не Python. Вот написано на, все операторы пайтоновские, вообще написано на Python, но это не Python. То есть, как это, бобра видел? Нет, а он там есть. Так вот наоборот, ты думаешь, что это Python, да, так это не Python. Теперь без юмора а, идем работаем. Для того, чтобы мне знать индекс порядковый в списке студентов уникальных, я завожу себе переменную вот, и. Я же знаю, что первый элемент будет с, с индексом 0, а дальше мне нужно будет добавлять по единичке к этому и. Все время пута, я уже рассказывал про... Я тоже -то помню, что рассказывал, но, кажется, тут не, рас, не важно. Суть одна и та же, что так было правильно, что так было правильно увеличиваю единичку и печатаю. То есть, когда мне по каким-то причинам нужно знать индекс этого студента с этим именем, то я вот могу это организовать. Почему я говорю, что это не Python? Потому что в Python специально для таких случаев есть замечательная функция Enumerate для циклов. Она нам для циклов и нужна. Функция Enumerate для организации цикла с индексом с индексом имеется в виду, что он там есть или он там нужен, или просто с подсчетом, сколько там у меня штук в этом непонятно чем. Вот, я могу использовать функцию enumerate. И как она работает? Функция enumerate возвращает кортеж, сладкую парочку. На первом месте вот такое и индексируемое, начинаемое, отчитываемое с нуля. А на втором месте что-то то, что вытягнули из Unique Students Name. И вот этот Unumerate, это и есть, как это, э, итератор. То есть он после окончания цикла перестанет существовать вообще, он порожним будет. А Unique Students Name при этом ни разу не изменится. И он нам будет возвращать не одно значение, а сразу два при каждом обращении. Я ему говорю Next. Uh, вот я что там потом посмотрю next uh, то я извлекаю сразу кортеж uh, из двух элементов которые можно вот так как-то распаковывать запускаем и смотрим что результат вот этих четырех строчек и результат этих двух строчек один и тот же то есть python работает uh, на чуть, чуть более высоком уровне чтобы этими и плюс один и, и равно нулю не танцевать специально для таких случаев, чтобы избежать вот этих постоянно используемых в языках более низкого уровня конструкциях, конструкциях придумали функцию Numerate, которая делает генератор, которая нам тянет эти два числа, два объекта число, которое увеличивается на один само по себе там как-то внутри генератора, и name возвращается. Ну и мы нормально себе себя вот так чувствуем. Здесь все понятно. Ну, Скажите нет, скажите да.